Рассматривается подогрев впускного воздуха для двигателя CFNA. Используется уже 2 года. Каждую зиму ставлю при достижении температуры окружающего воздуха 0 градусов. Зимой температура впускного воздуха устойчиво держится в пределах плюс 30, плюс 40. Ставится регулятор от впрысковой 2108 и патрубки от впрысковой семерки. Плюс металлическая гофра, которая подсовывается прямо к коллектору под защиту. Температура в пробках достигает плюс 50. Двигатель и при этой температуре хорошо работает. Машина работает зимой как летом. Раньше такая штука была на многих дорогих авто. Для контроля температуры цифровой термометр с выносным датчиком. Температура контролируется из салона. Управляющий элемент — автоматический регулятор от впрысковой восьмерки.